насасія касилова акторка також подруга павла Юроваке но вы щоведомо коли у стане раз був звязок ну, связи так так і нет с ребятами і не было ее самого вот, 25 числа как они пропали э, 5 апреля да, да. Периодически до нас доходит подтверждение того, что они живы, что с ними, ну, сколько это возможно, в порядке. К как, как, как это доходит? Вот это... Мы, мы тоже об этом все время слышим, что какие-то... Вот, вот именно так это и до сих пор никто даже, ну, так вот я не могу ответить. В смысле, вот человек позвонил и сказал, что я их видел, и вот они живы. Это вот из серии, что там, я так понимаю, что кто-то там все-таки есть, даже внутри там этих зданий, из людей, ну, обычных, которые не какие-то там боевики, не руководство, они, я не знаю, на самом деле это мои предположения. И я думаю, что они выходят оттуда, и, возможно, кто-то у них спрашивает. То есть это как через какие-то десятые руки, там, возможно, местных жителей. ну В общем, доходит вот такая информация, которая нас, конечно, радует, но пока не, не настолько. Мы видели акции, мы как раз знаем, что все-таки ничего не можем сказать о ребятах, вот уже месяц, в каких они условиях. Но по крайней мере там а Паше и о Диме Денисе слышали и Денисе, Денисе. да Паша и э, слышали э, были какие-то акции говорили выступали и э, там, и коллеги какая есть реакция вот вы выходили там и была акция у администрации президента ну, если, если воспринимать результатом акции реакцию, которая была, то можно сказать, что реакция удовлетворительная, потому что, к моему, например, удивлению и радости, к нам тут же вышли и под администрацией президента, и под СБУ. С нами тут же начали разговаривать, ну, практически тут же. Вот, слушали очень внимательно, снова взяли все данные, ребят, заявления. Ну, в общем-то, все. Расскажите расскажите, пожалуйста, вот и, и про Пашу, и про Дениса. Знаете, потому что мы говорим имена, ну то есть многие не знают, спрашивают, а что они делали? А почему все-таки их задержали? Ясно, что делали, ну, ехали журналисты. И, и, и я так понимаю, что ребята из они не приехали там из Киева, из Львова, все-таки они местные. Носители. Нет, но ну, они в общем то да, приехали из Киева, они, ну, да, живут, они работают живут в Киеве. Киеве, но я имею в виду, что у них а, это, конечно же, их регион там. А... Да, это их регион, именно поэтому они там и оказались. То есть не просто там а, из Киева приехали какие-то ребята. Они действительно а, оба, то есть Паша из Антрацита, это Луганская область, Денис родом из Донецка. И, в общем-то, они были все это время в Донецке там несколько дней, были в гостях у Дениса, там занимались своими делами, ну, то есть абсолютно у них даже не было таких планов. Вот насколько потом там рассказывали те, кто с ними общался непосредственно в вот, эти там два, например, дня. А потом они, у них были билеты э, на поезд, они должны были ехать в Киев 18:30 25 апреля, э, и им пришла просто идея в голову э, заехать в Славянск на пару часов в Славянск. В Славенск на пару часов, чтобы просто увидеть то, что, ну, что же там на самом деле происходит. На тот момент еще происходило, то есть это не было Ато в полном масштабе. Да. На тот момент совершенно было непонятно, насколько там действительно страшно, плохо, непонятно, как, как писали везде. А писали именно так, что не было совершенно понятно, что же там на самом деле. Паша, например, то есть я подруга Паши, я Дениса очень плохо знаю, вот, но Паша, он постоянно все это время, там, будучи в Киеве, обсуждался всеми и очень переживал и э, новостям и сообщениям, которые приходили оттуда, совершенно не верил, ну, не то, что не верил, то есть он думал, ну, что не может быть, нельзя там так это все оценивать однозначно, нужно ехать, нужно общаться с людьми, нужно с ними разговаривать, нужно находить общий язык, мы должны друг друга понимать, мы должны друг другом объясняться и тогда все будет хорошо. Общем, у него была такая позиция. А что, если вот вы знаете, что говорят там те люди в Антроците, его там соседи, родственники, эм, обо... ну, я думаю, что, конечно же, мы подозреваем, что там родственники, конечно же, переживают ужасно. Но как вот этот плен воспринимается там людьми в регионе, где многие поддерживают? Вы знаете, я не знаю совершенно, как этот плен воспринимается э, знакомыми Пашинами в антраците, потому что я общаюсь только с его мамой, которая mm -hmm. живет в антраците. И все наше общение сводится к тому, что она все время в ужасном состоянии, она все время плачет. У него мама пожилая женщина, пенсионерка, она одна, папа у него умер. И э, ну, мама все время рыдает, и по сути это... Я не спрашиваю ее о том, что ей говорят соседи, я только пытаюсь ее как-то утешить и хоть что-то ей объяснить и попытаться как-то, чтобы она держалась. Как вы думаете, что может быть сделано? Я не знаю. Ну, я правда не знаю, потому что ощущение периодически, что абсолютно какая-то безвыходная ситуация, потому что, с одной стороны, а люди, которые их держат, а, ну, понятно, что им нужны заложники, с другой стороны, проходит АТО, которое ни, ни, никак не ни, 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 ни дает возможности никаким переговорам, ну, и, соответственно, а люди, которые находятся в заложниках, получается где-то вот тут посередине, и, в общем-то, не знаю, как какой-то, уже не воспринимаются, по-моему, ни той, ни другой стороной, как живые люди, граждане, которые все-таки, у которых есть родные, у которых есть близкие, и которые должны быть на свободе. Спасибо вам большое. Мы просто очень хотим, наверное, тут я уже тоже и обращусь сказать, что когда, вот, когда мы с вами говорим, мы должны понимать, когда мы говорим о цифрах, когда мы говорим о каких-то там для, для кого-то абстракт, абстрактных цифр понимать, что у всех людей, задержанных, э, есть родственники, есть друзья, которые беспокоятся, и мы действительно вообще не понимаем, что в эту минуту происходит с ними, разве что можем представлять, что в течение этого месяца. Мне бы хотелось еще попросить, я вот слышала, вы тут говорили там, о том, что, например, как влияет, журналисты влияют, и как бы, обсуждение этой информации по поводу заложников, эта тема то есть мне кажется, что молчать об этом нельзя и невозможно и непонятно, почему мы должны об этом молчать, ведь это ну, наши друзья, это я не понимаю, где то количество родных, у которых, если как говорят там такое количество людей, где где все эти люди, я, я не, не не считаю, что нужно бояться, это неправильно, потому что если так мы все будем бояться, то наши друзья и так и будут там, а мы будем сидеть здесь бояться, это ужасно, тем более ничего не делать, это тоже ужасно, но м -м, мне бы хотелось попросить очень журналистов, которые я верю искренне, что они действительно хотят помочь, действительно хотят как-то поддержать нас, но очень часто уже вот за этот месяц я сталкивалась с такими ситуациями, когда журналисты, делая сюжет или там описывая ситуацию, стараются как-то это еще больше приукрасить, угу. еще больше утрировать, написать какой-то заголовок, который уже не соответствует истине, но при этом который просто невообразимо, он тяжело влияет на родных. И вот мне хотелось бы попросить, чтобы все-таки учитывать, я понимаю, что для любого сюжета, для любой статьи нужна эмоциональность, нужен какой-то ну скандал, нужен рейтинг, но все же это действительно живые люди Более того, такого кошмара, который переживают Их родные, их там мамы Сидя дома и не понимая вообще Что можно предпринять При этом читая все и слушая все Они все это отслеживают В надежде, конечно, что конечно, что-то узнают новость. И Вы не представляете себе, насколько страшно Вдруг слышать какую-то э, фразу Брошенную, совершенно необдуманно не А которую потом люди переживают По несколько дней, рыдают и, и, и не знают, что им делать И насколько мы тоже понимаем что какие-то слишком красноречивые и вот такие э, заголовки могут задеть в этом случае там тех, кто держит их в плену. Да, естественно, тоже я бы попросила воздержаться от, вот меня иногда просто возмущает, когда комментарии там на том же фейсбуке или где-то под вот темами про заложников, люди оставляют комментарии, я понимаю, что эти люди не просто не знают там никого из заложников, у них никто в заложниках не находится, более того, они явно сидят дома, они ничего для этого не делают, они не знают, что это за ужас. Но при этом они позволяют себе писать какие-то оскорбления в адрес людей, которых держат. Я понимаю, у всех у нас эмоции, и это действительно страшно, и мы всегда обижены на тех, кто нас обижает. Но в данную секунду надо помнить о том, что а, люди во власти других людей. И а, если просто заниматься тем, что оскорблять этих других людей, больше ничего. А, и обвинять, и требовать их там, смерти, и чего-то еще, то это точно не поможет никому. И мы прекрасно понимаем, что от этих людей зависит жизнь тех, кого они держат в плену. Да, конечно, в идеале, это... вообще в идеале для, для всей ситуации хотелось бы, чтобы находили какую-то возможность договариваться. Правда, это, конечно, очень уже в этой ситуации звучит, эм, кому-то может показаться утопичным, но я все равно... Как вы к АТО относитесь, к антитеррористической операции? Как я могу относиться? Я, для меня ужас, что у меня в стране стрельба. Для меня до сих пор ужас, до сих пор как страшный сон. И мне кажется, что это какая-то выдумка. Я сейчас. Я, кстати, сей, не спрашиваю а отношения, там хорошо или плохо. Мы понимаем, что найдет и э, там защищают людей. Но вопрос в том, что бы вы думали, можно сделать. Вы как гражданин имеете право на свое мнение. Но мое мнение было такое еще в самом начале, когда, например, в Славянске только начинались события. И я считаю, что когда эти события действительно были не в таком масштабе, это можно было останавливать без... Вообще можно было это сделать без жертв то, что сейчас, до чего, почему надо было столько ждать и столько не обращать на это внимания, а теперь, когда со всех сторон там умирают люди, по-моему, это просто кошмар какой-то. Ну, мы понимаем, что действительно много оружия везено. Это много... да, но, но опять же, да, я не дипломат, я не стратег, я не военный, я не политик. Это абсолютно такое частное мое мнение, но тем не менее я все равно очень хочу, чтобы у нас наконец перестали стрелять и перестали гибнуть люди. Это Это, для України це брет. Взагалі для любой страны це бред, але просто Україна настільки страна не, не воююча, не воинственная, що по моему це ненормально. Спасибо. Анастасія Касілова, подруга Павла Юрова, який разом з Денисом, режисером, який разом з художником Денисом Рощуком, вже майже місяць перебуває, більше, більше місяця понад місяць перебуває в полоні. Ми за цей ефір. Присвятили частково, наскільки могли полоненим, аби звернути увагу, бо повторимося. Заручники полонені це ті люди, яких можна врятувати. Тобто їх ще можна врятувати і е, будемо сподіватися. От надійшла до нас новина сьогодні, що е, Артема Попіка, голову ОВК номер 50 з міста Костянтинівки, е, близько десятої години, ой, кілька годин тому е, звільнили, за яких умов е, обставин будемо з'ясовувати. Він перебував в будівлі Служби безпеки України в місті Слов'янську в підвалі, за даними, але є дуже, дуже мало е, інформації насправді. про, немає повної картини а, щодо тих Людей, які загинули, може щодо тих людей, тобто щодо тих людей загальну інформацію кількості людей, які загально перебувають в полоні в Донбасі. Також нагадаємо про ситуацію з кримським режисером Олегом Сенцовим, якого в іншій ситуації вивезли до Москви, де його звинувачують в тероризмі і зв'язках з правим сектором. Колеги-режисери, які знають Олега, звісно, можуть. Ну, то тобто будь-яким способом підтвердити, що це людина, яка, хоча й була дуже активно задіяна в Майдані, але людина, яка завжди закликала до усіляких таких мирних дій за будь-яких обставин. Слідчі, ми скажемо так, що слідчий комітет новини слідчий комітет Російської Федерації порушив справу проти Збройних сил України за участь в антитерористичній операції в східних областях, під час якого як вважають, в слідчому комітеті застосовуються заборонені засоби ведення війни. Про це на відео помідомив речник слідчого комітету Володимир Маркін. Сьогодні також виповнюється півроку з розгону демонстрації студентської на Майдані Незалежності. Цей розгон, ми розуміємо, став каталізатором для Євромайдану майдану. І одразу по закінченню нашого ефіру, який добігає кінця, ми пропонуємо подивитися вам фільм «20 свідчень про переламний день протистоянь на Майдані. А тоді на його створено Українським інтернет телебаченням «Укрлайф» разом з громадською. Організацією Євромайдан СОС та Українською гельсінською правозахисною спілкою. Громадські приєднуються, ми хочемо показати його, дивіться. А я перед тим, як попрощатися, знову ж скажу. Сьогодні говорили в цій студії про полонених на Донбасі. Так і не назвали чіткої цифри. Говорили про 80 людей в Ода у Донецьку, про багатьох людей в Луганську, в Краматорську, в, в Слав'янську. І ці люди перебувають там зараз. Дуже турбуємося також про те, що може початися торгівля людьми, адже якщо давати викупи, це зазвичай посилює таку практику. Ми показали в нашому ефірі там правозахисників і громадських активістів, які займаються цими справами. тому... Кому це знадобиться, можливо, буде корисно зрозуміти, що є ці люди, є психологи, є поради для журналістів, для людей, які працюють в таких умовах, певно, і для родичів. А я також пропоную наостанок подивитися. Інтерв'ю Славенки Дракуліч. це хорватська письменниця, авторка книг про досвід його війни. Вона говорила з нами з громадським і говорила про особливості війни, коли країні доводиться захищатися, і про те, чи як сприймає суспільство війну, яка щойно почалася. За словами Славенки, от вона відповідаючи на моє питання, коли починається війна, сказала: це тоді, коли ми не знаємо жертв імена жертв. Казала Славенка, що я була на Майдані, бачила світлини, і там в кожного було імена. Сьогодні ми говорили про людей затриманих, які утримуються в Донбасі, і не всі імена ми знайшли. Дуже мало. І не всі фотографії знайшли. До побачення, дивіться і інтерв'ю. Громадське працює для вас.